Дорогие туркменистанцы, я Мурат Курбанов, лидер ДВТ. В сегодняшнем своем выступлении я хотел бы остановиться по поводу ситуации в Туркменистане и состояния здоровья Бердымухамедова. Как вы знаете, 16 апреля Бердымухамедов пропал. Он полностью исчез, он полностью исчез, мы не смогли его найти. Ни на страницах печати, ни в наших видеопередачах Туркмен Ватан Хаварлары его не было. По нашей информации, по всей информации, которая поступала из Туркменистана, с разных источников была информация, что он в тяжелом состоянии лежит в Туркменистане, в больнице. И доказательства этому служили специалисты с Германии, с Индии, с России приехали для восстановления здоровья президента. Как вы знаете, здоровье президента очень слабое. Он был или в коме, или в очень тяжелом состоянии, нам неизвестно. Но наконец-то его откачали, сегодня уколами его восстановили и вытащили на экраны. Если вы посмотрите фотографию президента Туркменистана, то очевидно видно, что у него глаза отекшие, что его откачали, восстановили, потому что мы уже 9-й день говорим, что президент Туркменистана находится в тяжелом состоянии, что покажите его, мы требовали показать его. Потому что государство не управлялось. Потому что этот человек забрал всю власть в Туркменистане, и исполнительную, и законодательную. Он себя назначил президентом Туркменистана, председателем кабинета министров Туркменистана и одновременно председателем Халк Маслихаты Национального собрания, то есть высшей палаты. В случае его исчезновения по Конституции мы пришли к конституционному тупику. Поэтому мы били тревогу, покажите его живым, или же нам надо провести референдум и поменять Конституцию, потому что согласно Конституции в случае смерти или болезни президента, когда он не может выполнять свои обязанности, должен был исполнять обязанности председатель Халк Маслихаты Верхней палаты Национального собрания Туркменистана. А этим человеком является он же сам. Поэтому мы зашли в конституционный тупик. Но сегодня нам Ватан Хаварлары, это телевизионная программа, показала наконец-то президента. Это и радует, и печалит. Это огорчило весь туркменский народ, что он выкарабкался из своего тяжелого состояния. И это радует, что наше государство хоть пришло в конституционное какое-то русло, и где мы можем хоть как-то идти по Конституции. То есть он ее нарушил, конечно, но дальнейшее нарушение хоть не происходит. Поэтому вот этот конституционный тупик мы смогли избежать с появлением Бердымухамедова. Конечно же, он очень слаб. По его лицу видно, что лицо опухшее, один глаз перекошенный. Но тем не менее он появился. Это уже радует. Вернемся к статье 73 нашей Конституции. Президент Туркменистана не может быть членом или депутатом Милли-Кеңеша Туркменистана. То есть одновременно президент Туркменистана, председатель кабинета министров Туркменистана не может быть избран председателем Кеңеша или депутатом Национального собрания. Это говорит о том, вот это нарушение 14 апреля 2021 года президент Туркменистана осуществил. Это неудивительно. Президент Туркменистана на протяжении 14 лет каждый раз нарушает Конституцию. Причем в грубой форме. Он ее меняет, латает, рвет, убирает, опять латает. Мы уже привыкли к этому. Систематическое изменение Конституции привело к безвластию и привело к тому, что Туркменистан, внутри Туркменистана законы не работают. Власть одного человека. Эта власть одного человека проявляется везде. То есть нету власти. Когда он болеет или когда он исчезает, нету вообще власти. Все ждут команды от него. На местах безвластия ждут только команды от Бердымухамедова. Поэтому никакие структуры толком не работают эффективно. Все идет сверху. Если он команду даст, да, нет, нет. А он часто болеет. Последние 9 дней показало, что мы были на грани риска конституционного тупика. Сейчас он пришел, и мы надеемся, что он сможет функционировать как президент и как председатель Халк Кеңеши, Халк Маслихаты Национального собрания.
Статья 75 говорит о том, что президент Туркменистана может быть досрочно освобожден от должности при невозможности выполнения им своих обязанностей по болезни. Статья 76 говорит, наша Конституция, президент Туркменистана не вправе передавать исполнение своих полномочий другим государственным органам или должностным лицам за исключением полномочий, предусмотренных пунктами 2, 15, 18 и статьи 71 Конституции, которые могут передаваться председателю Халк Маслахаты. Опять же, самому себе. Поэтому у нас вот этот конституционный тупик каждую минуту, каждую секунду имеет большую опасность наступления этого тупика. Мы должны выйти из этого конституционного тупика. Поэтому надеюсь, что в ближайшее время диктатор Бердымухамедов найдет какое-то решение конституционного тупика. А именно, он в соответствии с Конституцией оставит какую-то из своих должностей. К нам опять поступает много информации, что 25-го он хочет себя назначить и объявить шахом, то есть падишахом или как королем. Вот. Естественно, по призыву членов Халк Маслахаты, там, подготовленных людей. Естественно. Мы очень надеемся, что это не получится, и очень надеемся, что опять вот эта вот новая его должность, да, уже 4-я, то есть президент Туркменистана, председатель кабинета министров Туркменистана, председатель Верховной палаты Халк Маслахаты Туркменистана, национального собрания, и еще король Туркменистана. То есть 4 несоответствующих Конституции должности сгруппировать в руках одного человека. Это и есть его безответственная политика. Он развалил страну, довел до политического тупика, экономического тупика, социального тупика. Теперь он довел до конституционного тупика. Вот такой Бердымухамедов диктатор. То есть он превратил в индивидуальное предприятие весь Туркменистан. Он превратил Туркменистан в какую-то игрушку, в которой Конституция и все законы писаны, но не исполняются или даже юридически нарушаются каждый день. Поэтому мы в конституционном тупике. Я хочу обратиться ко всем международным финансовым организациям, институтам. Не финансируйте диктатора Бердымухамедова. Он в тяжелом состоянии. Его здоровье подтверждает о том, что он систематически теряет сознание и на грани смерти. Систематически. Он так долго не протянет. Потому что, забирая все полномочия на самого себя, зацикливая, он обязан работать 24 часа в сутки. С учетом его физического состояния это не может продлиться долго. Поэтому все, что вы будете финансировать, оно подпадает под форс-мажорные обстоятельства. Возврат этих долгов или кредитов очень будет проблематично. Это я вам заявляю как один из участников Туркменского демократического совета. Вот мы недавно организовали Туркменский демократический совет. В этом совете находится более 6 оппозиционных организаций. Поэтому вот мы делаем глубокий анализ ситуации и предупреждаем все международные финансовые институты. Мы предупреждаем все правительства, которые хотят иметь взаимоотношения или у которых Туркменистан просит займы. Это безнадежный, бескредитный кредит, негарантированный. Эпоха и эра Бердымухамедова на закате. Оно заканчивается. Последние 9 дней показались, мы прошли по лезвию ножа. И это может свалиться прямо завтра или очень в быстром времени. Поэтому народ Туркменистана сейчас поднимается. Все граждане Туркменистана, 60% населения Туркменистана, которые были вынуждены покинуть Туркменистан и находятся за пределами Туркменистана, готовы приехать в Туркменистан и мирным путем поменять власть. Сейчас внутри Туркменистана народ готовится. В ближайшее время мы прогнозируем, произойдет смена власти, мирная смена власти. Мы перейдем на демократические рельсы. Поэтому ваши риски, ваши вложения – это ваши риски. Будьте внимательны. Мы вас предупреждаем, как вот оппозиционное движение, как всенародное оппозиционное движение, что ситуация в Туркменистане очень плачевная.
Все, что они вам показывают на уровне цифр или раскладах, это только на бумаге. В реальности упадки во всех секторах экономики. Все отрасля лежат на боку. Экономика почти умерла. Туркменистан банкрот. Доллар сегодня стоит между 40 и 50 манатами. Официальный курс 3,5. То есть в 10 раз больше, чем официальный курс. Это говорит о чем? Это говорит о том, что Туркменистан не может удержать курс доллара. Он не может удержать свою экономику. Всего в Туркменистан поступает около 130-160 миллионов долларов в месяц в живых деньгах. Это ничего. Этими деньгами нельзя содержать, тем более произвести возврат долгов. Все, что вы будете вкладывать, это безнадежно потерянные деньги. Внимательно вспомните случай, когда господин Путин сфинансировал Януковича на последнем этапе его президентской жизни. Эти деньги пропали, 3 миллиарда. Точно так же, все, что вы будете инвестировать в Туркменистан, пропадет. Риски сумасшедшие. Мы вас официально предупреждаем. Мы предупреждаем все международные организации, ОБСЕ, ООН, Европарламент, Сенат Америки, президентов, что Туркменистан диктаторская страна. Идет закат этой диктаторской системы. Теперь народ Туркменистана не позволит никому вести диктаторскую политику. Мы переходим на демократическое русло. Народ Туркменистана проснулся. Сегодня уже внутри Туркменистана никто ничего не боится. Это за последний год сильно изменило ситуацию. Поэтому мы вас предупреждаем. Теперь я обращаюсь к полиции, к сотрудникам полиции, Министерства национальной безопасности, пограничной службы, Министерства обороны, Генеральной прокуратуры и его подразделениям, судам, ко всем правоохранительным органам. Президент Туркменистана на заключительном этапе. Никакой Сердар Бердымухамедов не имеет ни авторитета ни внутри народа, ни снаружи народа, который находится снаружи Туркменистана. Поэтому ставку делать ни на Рашид Миредова, ни на Сердара Бердымухамедова бесполезно. Бердымухамедов политическая убитая карта. У него авторитета среди народа zero, 0. У него авторитет среди международных организаций 0. Ему верить нельзя. У него единственная проблема, он должен обманывать и держать правительство и власть. Только своими террористическими методами, репрессиями. Поэтому я к вам обращаюсь. Не нарушайте закон. Сейчас народ Туркменистана будет подниматься. Оппозиция продолжает свою борьбу. Усиливается с каждым днем. Мы ни перед чем не остановимся. Но мы будем идти только по закону. Поэтому я обращаюсь ко всем депутатам Национального собрания. Бердымухамедов – битая карта. Вы видите сами, что он незаконно вошел в Национальное собрание Халк Маслихаты и Milli Halk Kengeshi. Он уже нарушает все подряд. Это агония. Поэтому будьте внимательны, не нарушайте закон. Если где-то можно воздержаться, воздержитесь. Не смотрите на диктатора. Это его последние месяцы работы. На этом все закончится. Я обращаюсь к народу Туркменистана. Дорогие туркменистанцы, мы прошли точку невозврата. Мы перешли страх уже. Мы уже поднимаемся. Поэтому каждый на своем месте должен сделать свой маленький шаг. Мы сейчас ведем информационную борьбу. Внутри Туркменистана распределяйте листовки. Внутри Туркменистана разговаривайте друг с другом. Объясняйте ситуацию. То, что он выкарабкался со своей сложной ситуации, физической ситуации, это ни о чем не говорит. Это говорит о том, что он будет быстро и быстро падать и возвращаться в эту свою ситуацию. Потому что мы усиливаемся. Мы не останавливаемся, мы идем еще сильнее и еще быстрее. Поэтому взвесьте все за и против. Вы сейчас идете к тупику. Провал идет в сельском хозяйстве. Все посевные провалены. Значит, мы к сентябрю, к октябрю не будем иметь урожая, как в прошлые года. И еще меньше будет. То есть у нас будет дефицит муки, дефицит хлопка очень большой. То есть с нефтепродуктов деньги не будут приходить и покрывать все.
Поэтому они бегают, ищут кредиты со всего мира. Во всем мире имеют аудит Туркменистана и знают ситуацию Туркменистана. Поэтому никто деньги не даст. Идиотов нету. Поэтому политика Бердымухамедова приводит к тупику. Мы уже пришли к тупику. Мы еще пойдем еще дальше и глубже. Мы будем биться об стенку. Поэтому мы вам предлагаем объединяться, подниматься и потихонечку брать власть в свои руки мирным путем. Мы должны этот этап пройти, потому что в противном случае диктатура будет передаваться от папы сыну, от сына внуку и так далее, и так далее, и так далее. На протяжении 30 лет мы терпим это. Хватит. Стоп диктатуре. Туркменистан должен, как весь цивилизованный мир, жить нормально. Каждый человек имеет право на благосостояние. Каждый человек имеет право на работу. Каждый человек имеет право на социальную помощь. Каждый человек имеет право достойно жить. Каждый человек имеет право свободно говорить, свободно обсуждать, свободно гулять. Поэтому все эти запреты будут только увеличиваться. Нам надо встать и положить конец этому. Если мы встанем, все органы правоохранительные перейдут на нашу сторону. Уже есть много желаний с их стороны. Останутся только руководители, которые являются родственниками. Обратите внимание, председатель национальной безопасности, господин Аннаев, его свояка сын, свояка братишка, председатель, министр внутренних дел, это сына, значит, родственник сына. Председатель Меджлиса, это родственница его сестры. Председатель Государственного совета, господин Аманов, это является его прямой родственник. Председатель Генеральной прокуратуры, он является его родственник, господин Аттаев. Он поставил везде своих родственников. Он боится. Он не управляет страной. Он только держит репрессивный аппарат, если что-то поднимется, заглушить. А управление это значит каждый день развивать все отрасли экономики, поднимать, развивать общество, развивать административные структуры, развивать средний уровень, средний слой населения, открывать пути бизнесу, открывать торговлю, развивать производство, строить новые объекты, которые реально приносят экономическую прибыль, а не строить какие-то объекты, чтобы своровать деньги, завысив в 5 раз. Поэтому с Бердымухамедовым тупик, как бы вы ни смотрели, как бы вы ни взяли, каким бы путем он ни пошел, он приводит к тупику. Он приводит к узурпации, он приводит к диктатуре. Поэтому туркменский народ должен сделать выбор, и каждый человек внутри должен бороться. Каждый человек снаружи должен бороться. Мы должны усилить нашу борьбу и быстро положить конец этому режиму. Другого пути нету. Доллары снаружи, все, кто работает, трудовые мигранты, не перечисляют, минимизируют. Мы выходим в аэропорт, требуем возвращения в Туркменистан. Очень много, более 100 тысяч человек хотят возвратиться в Туркменистан, потому что они выехали временно. Туркменистан закрыл границу, он боится этих людей запустить, чтобы народ не поднялся. Туркменистан ведет антинародную политику. Он не выдает паспорта около 1,5 миллиона человек. Около 1,5 миллиона человек находятся снаружи Туркменистана, которые хотят заехать. Президент Туркменистана личным указанием блокирует законные требования этих граждан. Поэтому нам рассчитывать на милостыню президента Туркменистана, диктатора Бердымухамедова, или на его законное решение бесполезно. Это уголовник, бандит, который ведет страну в пропасть. Мы должны остановить это. Уважаемый туркменский народ, мы обязательно победим. Сейчас нас с каждым днем становится больше и больше. И в какой-то момент все люди встанут одним разом. Уже во многих регионах люди готовы встать. Мы поднимемся и мы свергнем этот режим. Поэтому вперед, Туркменистан. Спасибо.